Копьё. В первой же складке отменные удары копье переломлено. Вот так. Вот это и означает преломить копье, Любимую забаву средневековых рыцарей. Двух а, сделайте немножко потише мой микрофон.

И третий раунд. Большой исходный. Последний слон еще раз. Сейчас с из технической команды вот стоят барьер.

6-0 в результате победы Маргана. Два сломанных копья принесли ему 6 очков. В последнем заходе не удалось направить коня в барьер. Ладно, я его, короче, это будет, в общем, здесь я ну, определился по победитель. Первая туда, победа. Марган Жак Следующая пара.